Дорогие друзья, уважаемые радиослушатели, телезрители, здравствуйте! Вашему вниманию в прямом эфире программа «Якутск сегодня». У микрофона с вами я, редактор Вета Вишнякова, наши режиссеры Мария Новгородова, Михаил Эверстов. А в нашей студии гости, и я рада их представить. Сегодня в нашей студии Юлия Шабалина, генеральный директор управляющей компании «Крепость». Юлия Владимировна, здравствуйте. Здравствуйте. И в нашей и в нашей студии сегодня, и в компании тоже, Дмитрий Червяков, генеральный директор сферы комфорта. Дмитрий Геннадьевич, добрый день. Добрый день. Спасибо, что вы нашли время и пришли сегодня в нашу студию. Я вас очень рада видеть, потому что тема жилищно-коммунального хозяйства, она актуальна в любое время, в любой сезон. А сейчас, когда все тает, наверняка и работы у управляющих компаний больше, и вопросов у наших слушателей и зрителей наверняка тоже есть. И для тех, кто захочет в эфире задать свой вопрос по теме ЖКХ, я напомню телефоны 32 00 66 и 32 11 66. Пожалуйста, звоните и задавайте любые вопросы. Мы не обещаем, что мы ответим на все вопросы, но на какие-то мы точно ответим. Сегодня мы начинаем цикл передач по теме ЖКХ. Это та сфера, которую обычно называют непрозрачной. Чаще там больше нареканий, чем похвалы. Но тем не менее, есть люди, которые относятся к своей работе в этой сфере достаточно ответственно. И сегодня такие люди в нашей студии. И кроме этого, мои гости сегодняшние готовы говорить о теме ЖКХ с любовью. И это вот такая цель нашего эфира. Я сама, наверное, буду больше к стороне зрителей и слушателей примыкать и, возможно, задавать какие-то вопросы, может быть, даже какие-то каверзные по теме ЖКХ. Можете не отвечать, можете отвечать. А сейчас хочу, Юлия Владимировна, вам передать слово. Может быть, вы вкратце расскажете. У нас есть ролик, такой спойлер небольшой, о том, о чем мы будем сегодня говорить. Мы можем попросить режиссера его показать, а вы можете прокомментировать для наших зрителей. Это будет наглядно, для слушателей это будет на слух. Вот включили уже ролик. Добрый день, дорогие земляки. Сегодня мы встречаемся по вопросам управления жилищным фондом. Сфера ЖКХ – это непростая сфера, не под силу каждому в ней разобраться. Очень сложное законодательство в сфере ЖКХ. Поэтому мы постараемся здесь все очень просто, понятно, доходчиво, с любовью вам рассказать. Сейчас вам демонстрируют слайды, видеоматериал, который мы делали к 9 мая. Это стенд, который мы разрабатывали вместе с жителями. Здесь медаль за бой, медаль за труд из одного металла льют. Жители предоставили информацию о своих ветеранах Великой Отечественной войны и какие-то истории, которые с ними происходили на фронте. Мы добавили туда исторических фактов. И получился такой баннер, который разлетелся по всем улусам республики. И, конечно, получил массу приятных отзывов. Но сегодня мы хотим говорить с вами о том, что такое общее имущество, и что такое жилищные и коммунальные услуги, чтобы было понимание у населения. Потому что ЖКХ, это 3 буквы загадочные. Кто-то говорит «живи как хочешь», а мы говорим «живи как хочется». Потому что если окутать дом свой заботой, вниманием, любовью, то можно жить именно так, как вам хочется. Квартиры в новостройках, и в любых домах покупают абсолютно разные люди. И в таком доме собираются коллектив, который абсолютно разношерстный. Они и по возрасту разные, и по роду деятельности разные, и по национальности разные, и все объединяются в одном доме. Чем отличается жизнь в частном доме и в многоквартирном, В частном понятно, это твой дом, ты здесь хозяин, может быть, муж и жена хозяева, может быть, еще как-то, и они между собой договариваются, что они будут делать в своем дворе, когда они будут делать ремонт, когда у них будет уборка снега, когда они будут, ремонтировать что-то, А в многоквартирном доме, представляете, сколько там народу, Чем больше квартир, в каждой квартире тоже бывает 2 собственника и более, и столько людей должны как-то договориться, что они будут делать в своем доме. Это очень непросто.
Ну, видимо, поэтому, потому что не просто договориться, проще позвонить в ЖКХ, в управляющую компанию, оставить заявку, и чем больше заявок, значит, тем больше нужно сделать того, о чем просят заявки. Именно в части технического обслуживания, да, конечно, наши диспетчера– это наши уши. Они принимают ваши заявки, говорят нам, что нужно сделать, какой вопрос у населения, да. А вот в плане принятия решений это общие собрания, потому что здесь все жители собираются и именно общим собранием должны принимать решения. Я хочу вставить 5 копеек относительно диспетчеров. Я нахожусь вот в том районе, где управляющая компания «Перспектива». Я прям очень хочу, пользуясь возможностью, что мы говорим на эту тему, поблагодарить диспетчеров, которые принимают заявки, потому что очень вежливо общаются, буквально, наверное, года 2. Вот я часто звонила в ЖЭУ, и раньше были разные у нас управляющие компании. Это вот первая компания, которая разговаривает вежливо, четко, всегда представятся, спросят о самой проблеме, настроены на мобильно, чтобы все в разговоре спросить и быстро отреагировать. Мне кажется, это огромный плюс, то, что вот сейчас есть некий алгоритм, как общаться с теми, кто звонит, вот, с жильцами домов. Большое вам спасибо, «Перспектива», диспетчерам. Про остальных пока я не готова сказать там прям так огульно спасибо, по-разному реагируют на заявки. Да, задача диспетчера успокоить человека и выявить саму суть заявки, потому что когда случается ЧП, да, человек теряется, он даже не знает, что ему сказать, как сказать, что-то просто где-то бежит, а диспетчер уточняет, где бежит. Отопление это, холодная вода, горячая вода, канализация, в каком месте, в квартире, значит, или в коридоре, да, или на улице, до отсекающего вентиля или после отсекающего вентиля, да, может житель сам принять сейчас какие-то меры по ликвидации, да, до того, как сантехник до него доберется, или же не может, срочно к нему необходимо бригаду направить. Ведь это действительно очень сложно, да, это нужно и где-то психологом быть, да, и правильно задать вопросы, чтобы узнать вот действительно место, откуда проблема идет. Да. Я сейчас вот вас слушаю, думаю, правда, даже просто так с бухты-барахты даже и не начнешь. Поэтому зачастую, когда диспетчера пытаются успокоить человека и какие-то дополнительные вопросы задают, и люди неправильно реагируют, да, то есть им кажется, что они уже все сказали, 10 раз сказали, а он именно пытается выяснить суть, и поэтому отношения разные. У диспетчера еще задача стоит потом правильно донести до исполнителя эту заявку, потому что диспетчер принимает заявку, и потом исполнителю, который выезжает на эту заявку, тоже нужно дать корректную информацию, потому что если, например, течь происходит на кровле, то исполнитель должен с собой взять ключи от кровли. А если там еще стоит, предположим, решетка, которая защищает вот это чердачное помещение, соответственно, комплект ключей. Поэтому диспетчер так подробно всегда и спрашивает. Ему нужно еще и направить исполнителя в правильное направление. Поэтому. Вот как раз общественное имущество, вот кровля, да, потом тех этажей, которые находятся в доме, что-то там еще есть, чердачные какие-то, да, должны ли быть ключи у жильцов или ключи только должны быть у управляющей компании? Только у управляющей компании. Да вы что? Согласно действующего законодательства, в технические помещения могут попадать только специалисты управляющей компании, либо другие лица, но в сопровождении специалистов управляющей компании. Потому что многие технические помещения на квартирных домах, они представляют прям опасность для посторонних. Потому что, например, в элеваторных узлах у нас подающий трубопровод в минус 50, температура подающего трубопровода 150 градусов. Посторонний человек зайдет, просто заденет ногой какой-нибудь вентиль, откроет и ошпарится. Поэтому категорически запрещено. А если бывает, например, что-то там случилось вот в этом помещении, у которого ключи только у управляющей компании, едут долго, вызов, например, несколько часов занимает, а нужно, например, там помочь, не знаю, может быть, там животное оттуда вытащить или что-то еще, или там что-то своими силами жильцы могут сделать? Ну, у нас строгое законодательство, которое все аварийные заявки у нас регламентирует. У нас выезд аварийной бригады при вот какой-то критической ситуации, животные не относятся к этой ситуации, застрявшие. Там бригада может приехать в течение там 2-3 часов, это нормально. А вот если, например, что-то случилось в элеваторном узле или где-то в электрощитовой, тогда полчаса нам дается для того, чтобы доехать от момента приема заявки до того места, где произошла вот эта аварийная ситуация.
Про животное как-то обидно, что не так торопятся. Напомню, телефоны прямого эфира 32 00 66 и 32 11 66. Про общее имущество домовое мы еще хотели сегодня поговорить, что к этому относится и как за этим нужно ухаживать самим жильцам. Ну, здесь я хотела бы сюда обратить внимание, да, с самого двора, с самого входа во двор начинается ваше общее имущество. То есть за многоквартирным домом закреплен земельный участок, на котором расположены парковочные места, детская площадка, спортивная площадка, площадка для мусорных баков. Все это относится к общему имуществу. Далее мы входим в подъезд, там дверь в подъезд, крылечко, сами коридоры, да, лифты – это все общее имущество. И границей частной собственности является дверь в квартиру. Вот дверь в квартиру – это уже ваша частная собственность. И все, что в квартире – это ваша частная собственность. Это вы уже сами обслуживаете, да, население сами там могут электрику, да, лампочки поменять, там, по сантехнике что-то сделать. Если они управляющую компанию привлекают, то это уже дополнительная платная услуга. Они могут выбрать управляющую компанию, пригласить, либо каких-то других специалистов нанять. А вот в подъезде и в общих элеваторных узлах, на общей кровле, в лифтах этим всем уже занимается управляющая компания. И устраняет она какие-то проблемы, которые там возникли по заявке диспетчера. А также мы делаем весенние и осенние осмотры зданий и составляем планы работ, что там нужно сделать, что в каком состоянии находится. И именно за это жильцы оплачивают управляющие компании. Потому что часто вопрос такой звучит: мы же вам платим, и вот как раз нужно понимать, что граница по оплате проходит по дверь в вашу квартиру. Все, что в вашей квартире, это уже ваше имущество, и все заявки по этому имуществу, они платные. А вот за все общедомовое имущество оплата идет в квитанции, которую получает житель от управляющей компании. А если квартира не приватизирована? Тогда у этой квартиры есть другой собственник, и это муниципалитет. Или какая-то другая организация, которая сдает по договору соцнайма эту квартиру этому жильцу. То есть это может быть Министерство обороны, может быть какая-то другая организация. У нас тут есть многоквартирные дома, где у нас Министерство обороны хозяин. Соответственно, Министерство обороны должно оплачивать все внутрипроходящие вот эти работы. То есть, понимаете, даже в тех домах, где раньше были муниципальные квартиры, да, но постепенно дом выкупают в частную собственность, да, приватизируют квартиры. И этим самым берут на себя обязательства по содержанию дома. К сожалению, не все это понимают, но в тех домах, где более 50%, да, уже приватизированы квартиры, там люди самостоятельно через общие собрания должны решать, что и когда они будут делать в доме. Именно в доме, то есть это даже ремонт в подъезде. Ремонт в подъезде. Это ремонт крыльца. Ремонт это крыльца. Все сами жильцы должны сами делать? Жильцы. Они а должны почему не управляющая компания? Общим собранием решить и сказать, что мы это будем делать, сколько это стоит, и такой размер квартплаты утвердить, чтобы такие деньги собрать, чтобы управляющая компания могла это сделать. А уборка двора, вот, например, что-то с детской площадкой, если не то, это тоже сами жильцы должны? Есть такое понятие, как минимальный перечень. Это 290-е постановление правительства нашей Российской Федерации. Вот в этом перечне, в минимальном, есть те работы, которые управляющая компания обязана выполнять на многоквартирном доме. И вот у нас не секрет, что многие жители, они ориентируются на муниципальный тариф. Ну, так называемый. То есть у нас городская администрация принимает муниципальный тариф, в котором есть вот эти все работы. Вот мы неоднократно встречались, разговаривали с окружной администрацией, с отделом экономики встречались. И мы как раз вот сейчас в этом году добились того, чтобы именно согласно вот этого 290-го постановления все работы, которые мы обязаны выполнять, они были включены в этот тариф. И вот все, что мы обязаны, это в этом тарифе. Но, к сожалению, этот тариф не охватывает все, что хотят жители. То есть, например, если, предположим, есть понятие косметический ремонт подъезда, то есть это самая такая распространенная проблема в многоквартирных домах,
по много лет не делался косметический ремонт. Мы объясняем своим жителям, что по закону, если, например, мы берем новостройку, то мы обязаны поддерживать в текущем состоянии вот эту новостройку. Если где-то поцарапали стену, там, разбили кафельную плитку, то это все текущий ремонт, мы его выполняем. Но когда мы принимаем дом, в котором 25 лет не было ремонта, и который все стены облезли, потолки желтые и кафель весь разбит, то понятно, что это уже не текущий ремонт, это уже фактически прям капитальный ремонт, именно всего подъезда надо делать. Вот здесь мы нашим жителям предлагаем, что мы можем проголосовать, сделать смету, утвердить эту смету на общем собрании и провести ремонт, так скажем, улучшающий качество жизни в этом доме. То есть вы из старого дома попадаете в дом с прекрасным ремонтом. И у нас тоже есть примеры таких ремонтов. Старые дома, которые приватизировались еще, как только у нас рыночная экономика наступила. Раньше это было ведомственные дома. 2 таких дома у нас есть в порту. Это Можайского 19/3, Кошкин дом, так называемый, его там все звали. Куда подбрасывают животных все время. Да. Сейчас там уже нет такой практики, то есть она закончилась у нас. И Можайского 15, дом большой 8-подъездный, прямо если в порт ехать, по дороге с левой стороны стоит. Вот в этих 2 многоквартирных домах, когда мы пришли, там было все ужасно. И сейчас, в данный момент, на обоих многоквартирных домах провели именно такой ремонт. Не просто замазали старые дыры, а сняли всю штукатурку, сделали новую штукатурку, покрасили все заново, покрасили где-то полы, где-то по желанию жителей положили кафель, поменяли перила, поменяли лампочки на светодиодные. То есть сделали в доме серьезный ремонт, который в разы повысил привлекательность дома, что для самих жильцов, которые там проживают. И у нас там даже квартиры стали продаваться. Я недавно слышал мнение, что Можайская 19/3 это так называемая общага. То есть там секции, и в секциях комнаты. И житель, который недавно купил там квартиру, пришел и говорит, это единственное общежитие в городе, в котором можно покупать квартиру, и мы его выбрали, потому что по цене. Комната, и цена небольшая, но состояние подъезда такое и коммуникации такое, что там можно купить квартиру и спокойно жить. А там сколько квартир в этом доме? Около 170 комнат. А чтобы этот ремонт сделать, поскольку скидывались, по какой сумме жильцы? По-моему, в течение, сейчас цифры не помню, в течение года примерно с комнаты мы собирали где-то в месяц 1000 по 2. То есть по 24 тысячи примерно с каждой комнаты. То есть в течение года вы собрали с каждой комнаты по 2000, да, в месяц? Да. В течение года. И в течение года сделали ремонт? Нет, мы сначала проголосовали, начали делать ремонт, а в процессе уже деньги только собрали сейчас, когда ремонт уже закончен, и люди получили результат и заплатили за него. Видели уже, за что они платят. Да. Но это посильная сумма. Да. Это зависит от того, что вы хотите от дома. Если у них покрасить, да, и... есть дома, которые у нас, например, изъявляют желание положить керамогранит. То есть сделать совсем красивый холл. То есть у нас дом Можайского 15/5, обычный дом с обычным ремонтом. Каменный, не старый, 9-этажный. Но там очень активный председатель совета дома, хороший совет, жители тоже позитивно настроенные. И 3 года, наверное, 4 назад мы полностью сделали холлы в керамогранит до потолка. Поставили красивые люстры, и дом превратили в такую мини-новостройку. А там, поскольку, наверное, там намного больше сумма? Нет, там наоборот это было меньше. Потому что квартир больше? Потому что только первые этажи сделали, а вверх, я же говорю, это не старый дом, и поэтому мы в качестве подарка жителям просто покрасили все подъезды, обновили краску, и это получилось очень хорошо. Сфера комфорта, вы тогда оправдываете свое название, вы улучшаете, делаете более комфортным проживание в домах. Идеальные, но стараемся быть. Стараетесь. Да. Но каменный дом, конечно, есть смысл, да, как-то еще приаккуратить, потому что он же не под снос.
А вот, друзья, что делать с деревянными домами и с теми домами, которые признаны аварийными, мы поговорим во втором блоке. Пожалуйста, к нам присоединяйтесь, готовьте свои вопросы. Очень скоро, через короткие 4 минуты, мы вернемся. А вместе вы купили весь дом. Квартира – это ваша частная собственность, и вся забота о ней ваша. Ее вы готовы холить или лелеять. А все остальное в доме, за пределами квартир, это общее имущество, и вы пользуетесь им вместе с соседями. В каждом многоквартирном доме много различного общего имущества. Уличный двор и площадка для мусорных баков – также общее имущество. Следить за содержанием всего дома, как частного, так и многоквартирного, должны собственники, но в МКД не напрямую, конечно. По закону это должны делать наемные профессионалы, управляющие компанией. Именно они следят за чистотой подъезда и состоянием всех систем дома. Стоимость услуг управляющей компании зависит от того, чем оснащен дом, как много видов работ в нем и с какой периодичностью компания их выполняет. Затраты на содержание общего имущества управляющая компания делит пропорционально площади квартир. Квартплата напрямую зависит от того, за что готовы платить собственники. И что для них важнее, качество обслуживания или экономия? А как может работать оборудование, если его обслуживание не оплачивать? Работа управляющей компании постоянная, поэтому кажется невидимой. Но стоит ее прекратить, то оборудование и весь дом начнут очень быстро ветшать, а квартиры в нем дешеветь. Мы предлагаем вам заботу о доме, удобство оплаты в одно окно, квитанции на WhatsApp. Заботой о вас ваша управляющая компания «Крепость». Дорогие друзья, мы снова в прямом эфире. Сейчас посмотрели мы отличный ролик. Кого вы обслуживаете, вот ваша управляющая компания, которая так наглядно, так подробно объясняет, как взаимодействовать с вами, жильцам? Ну, мы сейчас обслуживаем дома на Вилюйском тракте, да, это улица Билибина 20/1 и Борисовка 3, дом 11. Дома мы берем от застройщика. Ну, если от застройщика, это значит новые дома вы Да, обслуживаете? новые дома. Тогда, наверное, там не так тяжело, или все-таки наоборот? В новых домах, да, это самые тяжелые первые 2 года. Самые тяжелые, потому что люди туда приезжают со своей мечтой, что они сделают со своей квартирой. И нанимают строителей, иногда и дизайнеров, и строителей, и подчас даже не знают, как ремонт делается в их квартире. И в это время у нас снимаются все доводчики, все заносится, весь строительный материал, заносится мебель, все это выносится. Во время работ открываются двери, например, делают они шлифовку стен, задыхаются, да, в респираторах, открывают двери, все это летит в коридор. Весь строительный мусор временно выносится в коридор, а как временно, там и постоянно, и приходится это убирать управляющей компании. При заносе ломают и двери, и ручки, и доводчики, и стены, то есть все это царапается, лифты. То есть для того, вот дом застройщик построил, его принимают, и управляющая компания смотрит, вот он такой хороший стоит, все в нем хорошо работает, но сейчас придут жители, да, и мы там оббиваем сразу лифты деревом, да, там какими-то фанерой, чем-то еще, чтобы не разбили. Да, сразу там еще какие-то мероприятия производим, сохраняющие общее имущество. Если 2 лифта, то 1 отключаешь, только грузовой включаешь, чтобы тоже его не испортили во время вот таких работ. И когда уже люди заканчивают, еще во время этих работ очень много мусора выносится, вот просто из подъезда выкинул, или где ближе вот так вот кидается. А у нас же в городе активно работает административная комиссия, которая смотрит, как у нас территория содержится, да, сразу со штрафами, с предписаниями. И у нас прямо погрузчики приезжают, самосвалы эти приезжают, куда этот мусор собирается, грузится. Куча талонов на вывоз этого строительного мусора. Я вас перебью, извините, у нас есть звонок слушателя или зрителя. Давайте послушаем. Вот наушники лучше приложить. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, да. Может ли управляющая компания быть инициатором общего собрания? Спасибо за вопрос. Да, конечно, может. Инициатором общего собрания может быть любой житель, имеющий собственность в квартире, в доме.
И инициировать это общее собрание. Обратиться к управляющей компания обязана согласиться. Может обратиться в управляющую компанию. Или сама управляющая компания может сказать, что необходимо собрать собрание со всеми жильцами, и жильцы обязаны откликнуться. Житель может проводить собрание как с привлечением управляющей компании, так и без привлечения. Да. Надо говорится, что именно управляющая компания на доме может быть инициатором. Да. Если управляющая компания не управляет домом, то тогда, предположим, жители хотят сменить управляющую компанию, то тогда кого они хотят пригласить, они не могут быть инициаторами. Потому что только жители или сама управляющая компания, которая управляет домом, может быть инициатором общего собрания. А вторая сторона должна отозваться. Обязательно. Да. У нас есть еще вопрос. Наушники, пожалуйста. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, слушаю вас. Вероника Васильева. В каком районе живете нашего города? Кальвица 2/5. Да, задавайте ваш вопрос. Вопрос такой. Вот Кальвица 2/5 признан аварийным, но когда будет снос и вообще планируется или нет, есть такой, или этот проект уже все закрылся? Спасибо большое за вопросы. Я не уверена, что мы прям на все сможем ответить, хотя тема аварийного жилья нами сегодня оговаривалась как возможная в эфире. Но вот насколько вы владеете информацией по адресам, наверное? По адресам это все на сайте городской администрации есть вся информация, поэтому там есть очередность сноса аварийных домов прямо по годам. Если дом включен в аварийным признан, то он должен быть включен. Там есть года определенные. И вот нужно ознакомиться с информацией именно на сайте городской администрации. Я сама живу в доме, который мы общим собранием жильцов совсем недавно признали аварийным по совету людей, которые компетентны в этой сфере. И для некоторых из жильцов оказалось внезапным то, что после статуса аварийный ты не можешь продать квартиру в этом доме. То есть люди не знали, я тоже не знала, потому что у меня еще была информация через сколько-то лет назад, когда наоборот аварийные дома продавались, квартиры в аварийных домах продавались быстрее и охотнее, и люди даже этот статус хотели получить, чтобы продать там квартиру. Оказывается, все изменилось, и не все об этом знают. Какие еще риски? Стоит ли торопиться с тем, что ты своему дому этот статус аварийности добавляешь, если дом, допустим, деревянный, если не деревянный тоже? Дело в том, что аварийные дома, они расселяются вот как по программе, через фонд содействия реформированию ЖКХ, так и могут расселяться через ДРЗТ, через КРТ, это комплексное развитие территории, да, или договор о развитии застроенной территории, то там уже расселяет застройщик при каких-то условиях. Государство, создавая вот эту программу по переселению из аварийного жилья, преследовало факт улучшения жизни людей, которые реально нуждаются в жилье, которых действительно нет никакой большей возможности, да, улучшить свои жилищные условия. И они приватизировали дом, который уже в каком-то состоянии, да, непригодном для проживания. Вот, как вы говорите, аварийном. Но население наше, они же, вот когда было раньше, да, квадрат на квадрат меняли, или даже изначально было по количеству прописанных, стали очень много прописывать квартиры, да, людей. И государство вынуждено было вместо плановых там 30 квадратов, да, или там 40 квадратов давать несколько квартир по столько квадратов. Это приводит к убыточной деятельности. Тогда изменили законодательство, стали давать квадрат на квадрат. И здесь начали предприимчивые люди скупать аварийное жилье с целью завладения квартирами в новых домах, которые будут стоить гораздо дороже. И чтобы остановить это, сейчас также в законодательстве предусматривается уже другой механизм. То есть оценочная стоимость аварийного жилья играет важную роль. Значит, если квартира оценивается риэлторами, да, в соответствии из чего дом сделан, со степенью его износа, в каком он состоянии, уже реальная рыночная оценка берется, и только в таком виде она компенсируется жителю, который там проживает, собственнику. Неважно, сколько у него людей прописано, да, и неважно, там, какие квадраты. Вот
оценили вам в такую стоимость, вот такую уже компенсируют. Либо же предоставляют примерно в этих параметрах по стоимости новое жилье. Конечно, там идут минимальные, да, требования, то есть какая социальная норма на сегодняшний день действует, там, кто собственник, запрашивается информация, есть ли у него другие квартиры, да, то есть с налоговой выписка берется о имеющихся у него недвижимости. И если человек действительно нуждается, к нему какой-то один подход, да, а если это человек, который, ну, просто желает нажиться, то это совершенно другой подход. Ну вот если дом аварийный, да, чаще аварийным признают дома, в которых практически невозможно жить или жить тяжело, там с канализацией проблемы, чаще это деревянный сектор. И если стоимость этой квартиры оценить, она будет крайне маленькой. И вот за эту стоимость что можно, какую квартиру? Аналогичную? Но деревянный сектор, наоборот, от него хотят освобождаться. Что тогда человеку могут за эту сумму предложить, Ну, если просто с переселением? государство предлагает квадрат на квадрат. Примерно. Квадрат на квадрат могут? Примерно могут. Примерно. Да, Квадрат если... на квадрат можно, да. Мгм. Вот, если вот, ну, в каких-то исключительных случаях, то человек может взять стоимость квартиры. То есть, ну, она будет небольшая. Лучше, конечно, дождаться, Конечно, когда да. построят дом, и когда этот расселят, дадут квадрат на квадрат. Но это, конечно, у нас ждать и ждать и ждать. У нас так часто это все переносится и Так сдвигается. в том-то и дело, что население-то сами отвечают за свои дома. Они почему стали аварийными? Потому что в них своевременно не проводились какие-то работы, потому что своевременно люди на общем собрании не принимали решения как-то исправить ситуацию, да, какие-то трубы отремонтировать, что-то там другое сделать, крышу отремонтировать, если это необходимо. И дом начинает ветшать. От чего? От того, что собственники не исполняют свои обязательства. И государство становится все строже и строже в этом отношении. Но выход только один: собственникам собраться, понять, сколько стоит, да, вот ремонт там, да, даже тех же канализационных труб, найти компанию, которая готова это сделать, и вот так вот платить этой компании. Ну, в текущее обслуживание управляющая компания обязана обслуживать, но когда дом уже, это не новостройка, и это дом уже поживший свое, там, 25-30 лет, то жители должны понимать, что если они хотят этот дом видеть в хорошем состоянии и хотят, ну, продать там квартиру или, может быть, детям, внукам оставить эту квартиру, то за деньги, которые они платят управляющей компании за текущий ремонт и содержание, невозможно из старой КПДшки или из блочного дома сделать хороший дом. Поэтому дополнительные расходы на ремонт тех же канализационных труб или там кровлей необходимо либо собирать, жителям нужно, либо есть другой способ. Как раз законодательство у нас предусматривает капитальный ремонт, который все жители у нас вот 5 лет дома начинают платить капитальный ремонт, можно открыть спецсчет. И вот здесь управляющая компания может жителям помочь в разъяснении, как пользоваться спецсчетом. Там есть много тонкостей, их сейчас прямо в прямом эфире так все и не озвучишь, но мы своим жителям помогаем. У нас уже около 5 многоквартирных домов прошли ремонт с использованием специального счета. То есть мы не ждали, когда подойдет очередь, мы приняли дом, увидели проблему, открыли специальный счет, получили деньги, которые жители до этого платили в фонд капитального ремонта. Они пришли на специальный счет, мы сделали смету, сделали проект и провели ремонт того, что требовалось. Несколько домов от КПДшек мы отремонтировали, швы панельные, покрасили. То есть сейчас дом совершенно другой. На одном из домов, например, мы будем менять в этом году крышную котельную полностью, потому что котлы, которые поставили лет там, 15 назад, сейчас они, во-первых, выработали свой ресурс, и, во-вторых, они санкционные. То есть это прям мощная работа. Вы извините, что вас перебиваю. У нас есть звонок еще слушателя или зрителя, просто чтобы мы успели послушать и ответить. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, слушаем вас. Жительница дома Богдана ЖК 17. У меня вопрос к Дмитрию Геннадьевичу. Да, задавайте. По санитарным требованиям мусорные баки должны иметь закрывающиеся крышки. Вот у меня такой возник вопрос. Действительно ли сейчас такие требования санитарные есть? И будут ли меняться старые мусорные баки в связи с этим требованием? Или все останется как прежде? Спасибо большое за вопрос. Кстати, да, такой вопрос наболевший, потому что собаки же все равно растаскивают, если баки открыты. На самом деле мусорные баки должны иметь крышки, то есть это на самом деле есть такое требование.
Но учитывая наши погодные условия и учитывая работу нашего регионального оператора, мы фактически сейчас это требование законодательства не можем исполнить, потому что те мусоровозы, которые у нас приезжают, они при погрузке эти крышки просто либо отрывают, либо ломают. Мы пробовали их установить, потому что и второй момент, у нас минус 50 градусов, если, например, в средней полосе России или где-то потеплее баки мусорные, они пластиковые, то они могут быть у нас только железные, потому что пластиковые у нас просто не смогут эксплуатироваться. Что касается ремонта мусорных баков, у вас на Богдана Чижика 17 очень хороший совет многоквартирного дома, и по письмам совета многоквартирного дома мы несколько раз и меняли баки уже, и красили баки уже несколько раз в течение вот этих 7 лет, которыми мы вами управляем. Поэтому, если есть претензии именно к бакам мусорным, то совет многоквартирного дома заявку подает, мы обязательно это делаем. Кстати, с этими крышками, да, вот каждый раз там идешь, да, ты же не будешь каждый раз эту крышку, если она тяжелая, да, и не каждый сможет, а тут пакет оставил, тоже проблема, да, согласна. Они гнутся, ломаются, и, к сожалению, мы на данный момент не можем, мы хотели бы найти решение этой проблемы, но мы не можем пока физически. И не всегда же вовремя выносят, да, если еще контейнер открыт, еще сверху можно что-то положить. Если будет с крышкой, то к сожалению, очень много нареканий именно к работе регионального оператора, да, потому что у нас мусор вывозится крайне неритмично, так скажем, как президент наш говорит. То есть, если бы, например, городские власти как-то определили бы хотя бы для нас, что вот есть график, то есть по этому графику к нам во двор приезжает мусоровоз. Наш дворник, он бы мог, подстраиваясь под этот график, стоять, ждать этот мусоровоз, встречать его, помогать в погрузке, потом подбирать этот упавший мусор, и у нас было бы все это хорошо и культурно. Это идеальная картинка для Иркутска. Но то есть никто к этому просто не идет, то есть даже никто в этом направлении не двигается. Когда мы звоним и говорим, когда придет мусоровоз, ожидайте, по освобождению, на линию придет машина. И вот у нас, как у управляющей компании, рычагов влияния на регионального оператора просто нет. Мы такая же организация юридическая, а они фактически монополисты на этом рынке услуг. И мы вынуждены просто их все время просить только, умолять. Пожалуйста, приедьте, заберите крупногабарит. У нас бывает, наш мастер по благоустройству, место для крупногабарита уже переполнено, уже фотографии, уже 8 заявок подано. И вот они только тогда к нам приезжают. А все это время мы вынуждены это созерцать. Мне было с вами очень интересно, у меня еще очень много вопросов, и мы все, что запланировали, конечно же, не рассказали даже в этом эфире, поэтому я думаю, что если мы будем чаще встречаться, чем раз в месяц, это будет полезно и интересно. У меня столько вопросов по аварийному жилью, поскольку это меня напрямую касается. Я думаю, что слушатели тоже и зрители будут ждать вас снова в нашей студии. Мы предложим зрителям подавать свои вопросы к вам в студию, и мы постараемся на них ответить. Спасибо большое, всех благодарю за внимание, всем здоровья и хорошего вечера.